Сейчас обрезал яблони и слышу знакомый голос через дорогу. Ну я посмотрю. Здорово. Бам! Бам! Хорошо, не потею. Давай, постарайся. Пока. Сделаю обрешетку из доски 50, пропитанной битумом. Закреплю я к сваям с помощью анкерных болтов по бетону. Копался и нашел диски. Партнер. Husqvarna. Буром по дереву. 12-м прохожу доску. Затем буром на 30 прохожу под шайбу и гайку. А затем буром по бетону буду сверлить вот эту чудо-кладку из плитки тротуарной. Все хорошо. Не повторять за мной. Работают профессионалы. Сейчас обрезал яблони и слышу знакомый голос через дорогу. Приехал сосед через дорогу по участку, Илья из Красного Луча. Это Пушкинские горы. Илья раньше жил через дорогу. Сейчас здесь живет другой человек. Его зовут Алексей. Илья веселый человек. Он священник. К нему приезжало телевидение из Пскова. Оставлю ссылку на его интервью, которое он давал год назад. Ну я посмотрю. Здорово. Бам! Бам! Хорошо, не потею. Давай, постарайся. Пока. Ты на чем приехал? Я не понял. Это что такое? Грицапа. Где твой легендарный москвич? Алло. Он как на Смольном. Блин. Так, сейчас. Надо важную вещь сделать. Так, Выключить отключить телефон. связь. Опа. Авиарежим. Авиарежим. Да стой, что же он не включается? Авиарежим. Я тебя ждал на москвиче. Блин, это... Все, рассыпался. Сейчас рассыпался. Я только что за него заплатил за ремонт, чтобы это последний уже сделать. Пропущенных 4 вызова. Ну рассказывай, дружище. Нет, Выключи камеру, да? выключи. Все, выключаем, не хочет снимать. Было приятно пообщаться с ним. У него, кроме вот этой машинки Peugeot, есть Москвич 2140 производства ИЖ. Если кто не знает, есть еще Москвич 2140 АЗЛК с квадратными фарами. Такой москвич был у меня. Я в свое время ездил на москвиче. После владения москвичом у меня появился Volkswagen Passat Универсал 2000 года. На нем я отъездил 8 лет. После этого я приобрел вот такой минивэн. В Passat многое что не влезало, хотя он считается универсал. А в Dodge влезает настолько много, что подчас удивляешься, когда запихиваешь в него все необходимое, а затем, когда его разгружаешь. Пойду дальше заниматься обрезкой яблонь, у меня их 50 штук. Вот слева от меня тоже яблоня, я и вчера ее обрезал, лишние суки, лишние пасынки. Я надеюсь, что осенью будет у меня, как всегда, много яблок. Как видите, досталось не только яблони, но и сосне. Все березы и сосны на высоту моего роста опилены ветки. Для того, чтобы можно было ходить, собирать грибы, не втыкаясь в сучки.
Сегодня вечером посижу у костра, сожгу вот эти ветки. Фактически каждый вечер я сижу у костра, сжигаю старые ветки, которые я собираю в округе. Зачищаю свой участок от валежника, чтобы не задавали в комментариях вопросы, а что стоит здесь на заднем плане, я вам сейчас отвечу. Я это приспособление называю луноход. На самом деле это для того, чтобы гнать деготь из бересты. В ближайшее время отсниму ролик, как это устройство работает. А сейчас пойду строить сарай, дровяник. Ветер поуспокоился и можно спокойно заниматься высотными работами. Цветут яблони, груши, вишни. Вот так теперь пустует место, где стояла баня палаточная Мобиба. Вместо нее придет русская баня из бревна. Вот на это место, где вы видите сваи закручены. Погода меня совсем не радует. Вчера был сильный ветер, но было тепло. Сегодня ясная погода, штормовой ветер. И уже холодно, как видите, я оделся в куртку. Сегодня буду продолжать дальше заниматься строительством сарая. Я настелил сзади меня, видите, доски. Досок хватило чуть больше половины. Подойду к вам поближе, потому что ветер задувает в микрофон по-любому. По периметру сделаю обрешетку из доски 50, пропитанной битумом. Закреплю я к сваям с помощью анкерных болтов по бетону. Опять у меня стройка медленно движется. Пришлось ехать к соседу на мотоцикле, подключаться к халявному Wi-Fi и писать другому соседу, чтобы он мне купил праймера и бензина. Все это у меня заканчивается, а праймером еще много что надо будет покрывать и красить. Докрашиваю сейчас пятую доску и продолжим монтаж. Снял куртку, вроде стало потеплее. Не хочется ее измазать битумом. Она у меня одна единственная, как говорится, праздничная строительная куртка. Сейчас эти доски переворачиваю и закрашиваю в черный цвет. Рисуем квадрат Малевича. Увидимся через пару секунд, а для меня это минут будет 20.
Сейчас буду сверлить, затем бурить в бетоне отверстие буром, вставлять анкер, притягивать доску и между поверхностью бетона и доской проложу рубероид. Это обязательное требование, то что металл и камень дают влагу и начинает гнить доска, а это нам не надо. Бур на 30. Зинкую доску буром на 30. Для чего это? У меня будет сейчас приварена здесь шпилька, оденется доска, затем оденется кузовная шайба и закрутится гайка на 10. И все это должно быть за подлицо, потому что у меня плоский шифер будет стоять плотно прилегая к доске. Взял электроды двоечка, потому что напряжение слабенькое здесь у меня. И начнем приварить вот эту шпильку, десятку. Да, я, похоже, ничего не заварю. Пошел я заводить генератор. Вот так вот бывает. Все есть, а никак не заварить. Вот беда, да? Завел генератор. Сеть на внутреннее использование. У меня сделано на случай отключения электроэнергии. Я перехожу в ручном режиме без автоматики на генератор. Поставим 73 на двоечку с лихвой. Зададите вопрос, а почему у тебя не хватает напруги? По той причине, что сидим на одной фазе, на времянке вместе с соседом. Вот и не хватает напруги. В одном из видео я рассказывал, когда я тянул временную схему. Если кому интересно, найдите в плейлисте, там 2 серии. Я рассказываю, почему, что и как. А варит просто сказка. Правда, на рожек маленько он уже не тот стал. Как-никак 1265 стыков заварил трубы разных диаметров. Так что плата уже с диодами маленько подсела. Еще поработает малышок. Фубачок. Как я и говорил, одеваем рубероид на горячую шпилечку. Главное, чтобы рубероид не загорелся. Так, подкладку можно уже убирать. О, классненько. Опачки, опачки. Давай, открывайся. Отлично, Константин. Так. Еще 2. Все отлично, все отлично. Так.
что иначе головки не хватит. Шпилька-то длинная. Похрустела доска, это первый признак. Хватит. И отрезная машинка. Как видите, шайба хорошо вошла внутрь доски. Как тут и была. Почему-то доску винтом выкрутила. Интересно. Если долго лежат, их выкручивают винтом. Хотя это свежий привоз, не прошлогодний. Доска у меня специально сделана так, чтобы она висела в воздухе, чтобы не гнила, хотя она и пропитана. Я учитываю все факторы сразу. Я не знаю, меня слышно хорошо, но дует сильный ветер. Сверло бур. Это, кстати, столбик из тротуарной плитки. Но у меня не было сваи. У меня не было денег на сваи в то время. Выход из положения есть. Плитка, которая привезена очень давно была. Поэтому берем, ее называют бронзулетка, забивная, анкерная. И наворачиваем на 10-ку шпильку. Должна зайти. О, зашла. Отлично. Все, уперлась. А теперь бронзулетку закручиваем сначала, как я, вручную. У вас это не получится. У меня руки, как у кузнеца, как крюки. Затем берем и закручиваем, потому что мы здесь сейчас резьбу замнем и будем все равно отрезать ее. Вот так закручиваем. Вот таких бронзулеток в свое время 1000 штук закрутил. Вот первый скрип слышали? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Можно еще 10-й, но не стоит. Может она просто внутри лопнуть и развалиться. И шпилька можно будет выдернуть вручную. Ну и тянем. Потянем. Вытащить не сможем. Даже в бронзулетке прокрутилась шпилька. Все капитально у нас. Все чики-пуки. Обрезаем шпильку. Эту сторону я сделал. Останется здесь подровнять бензопилой ровно. Тот брус, чтобы за подлицо встал. Лист у нас все опилки в глаза. Надо сейчас болгаркой все это дело обрезать. Зацените штиль. Еще муха не сидела. Ну что за ножницы, ё-моё. Вот так небрежно откроем. И вот так положим в карман, потому что ветер унесет далеко. Ба, даже защитная пленка, ё-моё. Ну прям вообще, а. Во.
прозрачный? Ё. Во! Моя любимая Макита. Это не реклама. О! Как раз на маленькую машинку. Отлично. Копался и нашел диски. Партнер. Husqvarna. Привариваем с этой стороны шпильки таким же образом. Применяю сейчас нанотехнологии. Из-за центрального столба, который у меня в центре стоит из плитки, он выступает на 100 мм. Как решить эту несоосность? Я решил, сейчас приварю шпильки, 2 штуки к сваям, и одел, как видите, сотый брус. И с другой стороны также я сделаю. И у меня получается, что лист шифера пойдет ровно, как и должно быть. Закрепил 2 доски. Вот эту доску закрепил и вот эту доску. Сейчас буром по дереву 12-м прохожу доску. Затем буром на 30 прохожу под шайбу и гайку. А затем буром по бетону буду сверлить вот эту чудо-кладку из плитки тротуарной. Как вам уровень? Обалденный, да? Столбик наклонился на сантиметров 7. Вот если верить вот этому столбу, он в уровне, я его проверял. Вот этот, верхняя точка 7 сантиметров ушел туда. Хотя и дальняя свая, я скажу, что она тоже ушла. То есть сарай наклонился в правую сторону, получается. Да, интересно. Я сейчас вот этот столб буду спиливать алмазом, болгаркой большой. Сейчас будет столько пылищи.
Надо маленько подышать, однако. А дышать-то нечем. Не переживайте, респиратор есть, очки есть. Только идти 100 метров до бытовки. 100 метров обратно. Время идет. Солнце через полчаса сядет. Фига не увижу. Поэтому шпарим. Прям как мельник. Разрешите вам объектив протереть, не против? О, получше стало. Ну и мне получше стало. В каком плане? Посидел, подышал свежим воздухом. Все хорошо. Не повторять за мной. Работают профессионалы. Вот так можно на улице пилить, когда ветер в эту сторону как раз сдувал все. А если в помещении, не советую. Даже респиратор не поможет, который с баночками вот такими сбоку, видели? С фильтрующим элементом. Эта пыль настолько едкая, она во сюда попадает. Ну что, я вам сейчас покажу. Все идеально ровно. Прям как повар. Ну что, идеально ровно, да? Ну, маленько похудел столбик, ничего страшного. Зато у нас так. И все проходит. Мне бы сейчас компрессор мощный, я бы себя продул. Обычно так настройки и делаешь. Подошел, постучал по плечу товарища, показал. О, понятно. Со шланга килограмм 6 давит. Вот такой шланг. Ой, хорошо как. Бывает даже пуговицы с одеждой вот так чик и отлетают. Как будто их и не было. Да, кстати, если найду фотку, я покажу, как меня засняли, когда я пилил бетон бензорезом. Так вот, я там стою, пилю, меня вообще не видать. Но в респираторе, в очках, как положено. Надо дальше продолжать зашивать доской, потому что солнце скоро сядет. Не верите? Вот, пожалуйста. Солнце скоро сядет. Задача упрощается с одной стороны. Потому что у меня здесь брус. Я прям саморезиками чик и готово. А вот с той стороны придется все равно варить шпильку, а здесь буриться и заворачивать бронзолетку. Оп. Отлично. После такого издевательства над собой поеду в гости к соседу. Приму душ горячий, смою с себя бетонную пыль. Она у меня везде абсолютно. Ага. Шуруповерт садится. Ну а дальше по старой схеме. Сварка, бурение. На этом заканчиваю видео. Сегодня планировал еще приварить оголовки к сваям винтовым. Время цигель, аулюлю. Мне еще тут возиться полчаса. Сейчас пойду заведу генератор, от которого я свариваю. Заварю, соберу инструмент, натаскаю веток для костра. Я опять собрался сегодня посидеть у костра, смотреть на звездное небо. Надеюсь, сегодня оно будет. Вчера была полная луния, полная луна. Красиво. Всем удачи, благополучия. С вами был Алексей Кузнец из Псковской области. Эй-эй-эй! Эй, погреемся, погреемся. Раскочегарили. Да. Уже видно, наверное, Да, все вокруг видно. Хорошо. Качественный контент. Ты думаешь, он так и будет гореть? Ну нет, вот сейчас веточки эти прогорят. Сейчас вот это подсохнет, и оно должно хорошо начать.